Ребят, срочное включение. Сегодня добавили кота Хуана в этом обновлении. Короче, сейчас я все покажу вам. В общем, заходим мы на карту, где тюрьма. Сейчас. В общем, приходим в столовую и заходим вот сюда. И нам нужны вот эти шкафчики. Сейчас мы должны заспавнить вот такие камеру и вот так вот поставить. И там... Угадайте, что? Кот Хуан. Настоящий кот Хуан. Это не фейк, и вы можете сами сейчас пойти и проверить. С вами был я, Савелий 12К, так что всем пока.